Само паняцце дабрачыннасць азначае тварыць дабрыню і аддаваць цяпло сваіх сэрцаў тым, каму гэта асабліва неабходна. Такіх адносін, безумоўна, патрабуюць 30 выхаванцаў дзівінскага дзіцячага дома. Спонсары наведваюць гэтую вучэбную установу даволі часта і не толькі на навагоднія і калядныя святы. Наши дети привыкают, что они не находятся в замкнутом пространстве, в закрытом учреждении. Они свободно общаются с людьми разного уровня. И потом это помогает в жизни социализироваться, находить общий контакт, налаживать взаимоотношения с людьми. Поэтому это очень важно. Выхаванец дзіцячага дома Павел Загнета вучыцца ў выпускным классе. Марыць быць праграмістам. Каждый год такое новогоднее настроение. Пусть даже нет снега, все равно какое-то настроение есть новогоднее. Праздничное, веселое. Довольно часто гости приезжают к нам. Я из детского дома воспитываюсь с 2015 года, прописан официально здесь. А так я сюда попал с 2017 года, потому что я находился на лечении в санаторной школе-интернат для сколиозников. Ребенок, который воспитывается в детском доме, и ребенок домашний, есть свои плюсы и свои минусы. Тяжело сказать, кому лучше жить, кому хуже жить. У ребенка из детского дома ему это больше внимания уделяется. У него предоставляются льготы при поступлении. А домашнему ребенку у него как-то больше семейной обстановки. Добрай традыцыяй нашага грамадства стала правядзенне дабрачынных акцый перад Новым годам і калядамі. Разам з сям'ёй старшыні прэзідэнцкага спартыўнага клуба Дмітрыем Лукашэнкам да дзяцей дзівінскага дзіцячага дома прыехалі артысты фальклорнай студыі «Каравай» з навагодняй забаўляльнай праграмай. Прывезлі Дзеда Мароза і Снягурку, якія наладзілі сапраўднае навагодняе свята ля прыгажуні ёлкі. Былі карагоды, конкурсы, віктарыны, удзел у якіх прынялі не толькі дзеці, а і самі дарослыя. Мы приехали абсолютно не зря, и я считаю, что это очень хорошая традиция приезжать в рамках акции «Наши дети», потому что каждый ребенок имеет право на счастье и на волшебство, особенно в преддверии Нового года. Мне кажется, что это очень важно, потому что получаешь заряд положительных эмоций и даришь эти положительные эмоции детям, а дети – это цветы жизни, как говорится. Атмосфера очень уютная и заряжена позитивом. Это, наверное, семейный, более такой уютный праздник, который именно в эти праздники можно собраться всей дружной семьей и отметить их всем вместе, сплоченно. Ну і, канешне, усе дзеці, якія былі запрошаны на дабрачынную ёлку, атрымалі салодкія падарункі. Навагоднія падарункі атрымала і установа адукацыі. Юрый Печур, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».